увидеть, что с ними происходит. Они растут. Как это круто. И всем привет, мои друзья, вы на канале Полинка Мискваль. Я сегодня хочу с вами поговорить, а где же наша экология? Вот что вот это, все наши тропинки. Мы идем по развалинам. Бедные деревья, все поломаны. Листья опали, много всего. Особенно вот эта вот веточка. Видите, кто-то ее взял и обналомал. Это очень жалко. Или вот тоже. Видите, какие красивые деревья. Но их все жалко. Надо всегда быть с ними осторожными. Вот тоже повалено. Печально. Это реально очень печально, ребят. Поэтому давайте беречь нашу природу и экологию. Ведь реально вы же хотите жить в этой стране. Страна близко к Европе. Видите, вот такие вот такого вот цвета, даже зеленые эти кусты были летом. Особенно покажу вам. А вон и все. Такое оно все завяло. И вот, видите, куча мусора. Давайте беречь это все. И да, кстати, еще подписывайтесь на канал Алина Живанская. Очень классный канал. Всем спасибо, друзья, за просмотр, за подписку и лайки. И всем до новых встреч. Пока-пока. И берегите эту экологию. Она же такая красивая, когда с ней делаешь фотки. Пока.